Ловушка сработала. Иди сюда, козел! Ща я тебя догоню. Фух, здесь он меня точно не найдет. Ты что здесь прячешься? Фух, братик, это ты? Ну да, я. Пойдем, дело есть. Какое дело? Братик, уже через неделю Новый год. Ну и чё? Нужно пойти салюты купить. Точно. В этот Новый год у нас должны быть лучшие петарды и салюты. Пойдем покупать. Здрасте. А это у вас что, салюты? Нет, блин, помидоры. Что не видно? Салюты и петарды. А дайте мне вот этот салют. А еще вот этот и вот эти петарды. Подожди, тебе есть 18 лет? Нет. Вали отсюда. Салюты и петарды только с 18 лет продаются. Смотри, братик, как покупать надо. Ну давай, дайте мне вот этот салют. Этот? Ага, а еще вот эти петарды и вон тот салют. А тебе есть 18 лет? Мне? Да. Паспорт свой покажи. Вот, смотрите. Что смотреть? Ну вот мой паспорт, он просто невидимый. Сейчас ты будешь невидимым. Короче, братик, нафиг эти салюты покупать. Пойдем лучше их сами сделаем. А ты умеешь их делать? Да что там уметь? Пойдем сделаем. А что нужно, чтобы делать салют? Ну, для начала нам нужен бензин. Бензин? Ща найду. Мы смешали шампунь, кетчуп, кока-колу, какашки бездомной собаки, сопли деда, а еще туалетную бумагу. А, точно. Короче, салют готов. Сейчас его проверим. А как проверим? Ну ты выходи, а я сейчас его зажгу и выбегу. А, ну давай. Ну где ты там? Выходи. Я не успел выбежать. Что тут произошло? Ничего такого. Просто сарай взорвался чуть-чуть. Бежим, братик. Блин, как мы будем без салютов на Новый год? Да вообще не весело будет. А вы что, не можете салюты купить? Не можем. Их только с 18 лет продают. Пойдемте со мной, дебилы. Я вам куплю. Да тебе же их вообще не продадут. Ты ж вообще малой. Сейчас посмотрите. Пойдемте. Ну давай, покупай. Да ему не продадут. Здравствуйте. А сколько стоят салюты? Эти 500, вот эти по 800. А дайте мне на все деньги. А тебе 18 лет есть? Мне 43 года. Покажи паспорт. Нате, смотрите. Борька, я не понимаю, откуда у тебя паспорт? Тебе же всего 6 лет. Так это я папин паспорт ему дал. Капец ты, Борька, умный. Я умный, потому что я не тупой. Ну все, иди, Борька. Мы сейчас будем салюты прятать. Ой, да нафиг мне нужны ваши салюты. До свидания. Пойдем, братик, спрячем их во дворе. Ну, пойдем спрячем. Тут их спрячем и на Новый год взорвем. Ну все, уходим отсюда. А затем сдать Новый год, если можно и сейчас взорвать. Смотри, братик, там какой-то дебил салюты запускает. Ну, дебил. А мы свои на Новый год запустим. Хорошо, что мы их надежно спрятали, да? Вот это прикольно.
Но нужно было ночью поджигать. Подпишись за братиков, за батю коммент.